Калинина Инга Викторовна. Посвящается ему. Ты помнишь, как все начиналось? Всего лишь звук в ушах, а отклик в сердце. Мы были молоды, юны, красивы и так хотели быть любимы. Два одиночества сошлись в одном ключе. Любовь возникла словно из ниоткуда, и все вмиг прахом обернулось. Когда один из нас не смог сказать слова любви, не смог поступком доказать обратное. Куда ушли 2 года, спросишь ты? Но неужели все было напрасно? И что сказать на это мне? Что полюбила я другого? Что я устала жить в обмане? Ну что ты хочешь от меня узнать? Я отдала тебе любовь. Я подарила тебе сердце, а ты так и остался звуком в голове, стреляющим насквозь к душе. И хоть и закончилась история любви, 2 года были не напрасны. Я полюбила не тебя, я полюбила наши тайны. Те разговоры по ночам и наши планы, дом, семья. Я шла тебе навстречу, а ты стоял. Я не могу тебя забыть. Ты там, внутри, ты в голове. И во всех поступках и предметах. Твои слова, как мантия на мне. Я просто хочу отпустить. Хочу все забыть, удалить. Я не могу больше любить. Я не хочу больше грустить. Ты навсегда останешься на сердце огромным шрамом. Но не плачь. Мы будем счастливы. Но по отдельности. И помни, я любила тебя всегда. Пусть мое имя не приносит боли, а сердце твое я сохраню. Я больше его не разобью. Прощай, мой милый. Добрый путь.